Всем здорово! Здорово, парни! Канал ЖДМ ТУАЗ и Саня. поджопные тачки. Тоха! Тоха жаркий и Саня холодный представляет Мазда. Так, значит, сегодня у нас задача. Какая задача? Поменять Вот, сайлентблоки. Я вижу В сайлентблоки. развальных рычагах, да. Да. Ты, главное, обратить внимание на фирму. Лимфорд. Хорошая фирма. Так, значит... Это не маздовский. Это не важно. Так, значит, что у нас здесь? Здесь у нас, собственно говоря, вот он, рычаг в виде банана. Здесь он откручен уже. И там надо подлезть. Будет тяжеловато, но мы, как всегда, справимся. Справимся. Да. Говорит он. Покажи, 3 болта уже откручено, в банане лежит. Вот они. Да, длинненькие болтики. Вот. Потому что они длинненькие. Так, я вижу, ты уже и нижний рычаг это. Я уже его... А, банан уже снял, я вижу, да? Банан. Нижний. Да, нижний рычаг развальный я уже... А, развальный рычаг вот он снят. Они оба, если что, развальные. Вот там развал не регулируется. Ну, они тогда не развальные, это просто рычаги. Хорошо, окей, нахера вот эти скобы? Какие скобы? Видишь? А, чтобы гайка держалась. Нет, это понятно. А что, так гайку не наживить, нет? Это же, блядь, японцы дебилы, блядь. Вот. Не знаю. Посмотри, зачем так делать? Так, ладно, я сейчас переодеваюсь и... Въебывай говно. Нет, и лезу под Санину в тачку, потому что он тут уже часа 2 ковыряется с этим болтом. Но приехал Антоха ЖДМщик. Я вообще не 2 часа, я только начал. Ты только начал? Я смотрю, уже весь мокрючий. Посмотри, вот конструкция я соорудил. Даже она не сработала. Это безвыходная ситуация, я не знаю, как из нее выходить. Так, ладно, я переодеваюсь и сейчас увидимся. И ныря, не знаю, такие они или не такие. Ну, сейчас померим. Давай померим. А еще вот этот. Ага. Так. Где у нас тут? А они все одинаковые, да, вот эти вот втулочки? Нет, разные? Сейчас мы... Что нужно один снять, понимаешь? Ну, не знаю, Санек. Я бы сказал, что это не тот рычаг. Точнее, не тот. Сейчас посмотрим вот это вот. Ну, как он снимается? А вот это вот как раз. Сейчас сниму, погоди. Я просто тут, значит, для верхнего рычага запоминаем номерок. И для нижнего рычага. Втулки, сайлентблоки отличаются между собой, а вот эти побольше, эти поменьше. Это же наше любимое дело, выбивать болты. Нет, я их не выбиваю, я наоборот загибаю скобу. Так, значит, обработали рычаги проникающей смазкой. Сейчас их будем, эти юбки, очищать жесткой щеткой металлической, чтобы при выпрессовке, запрессовке вот эта вот грязь, она не летела. Так, выпрессовываем. Выпрессовываем. Выпрессовываем, Вася. Покажи. О, красава. Запрессовал этот. Зато вот он старый, кстати. Че запрессовал-то туда? Иди в жопу, блядь. Выключай камеру, блядь. Нехуй тут показывать, блядь. Всякую хуйню показывают, блядь, детям. На ночь, блядь. Страсти. Все делает, все нормально, она подошла. Я сделаю.
Я говорю, выключай камеру, сука. Ну она заебись, зато она прям вот как то, что доктор прописал. О. Ну-ка покажи отверстие. Нормальное О. отверстие. Красава. Мне надо почистить, правда. Здесь. Давай, смотри. Что тебе не нравится? Отлично. Не, все отлично, шикарно. Сейчас все рычаги перепрессуем и будем ставить обратно. Ну, посередине. Один выпрессованный, другой. Вот лимфордовский Silent, вот на нем видно, что никаких меток нету, поэтому. Так над этой тоже нету, это ржавчина. Она Ржавчина? раздута, да. А, Она ржавчина и раздула. Вот она такая же то чистенькая, есть красивенькая. ровно посередине, до Да. середины до середины прессуется. Поэтому это все дело, и огонь. всё. Все, огонь. Огонь. Да. По-моему, Да, вот Нет, как раз фасочка была. и вышла. чуть-чуть. Да. А, Ну, хер с ним. вот. Так у нас все рычаги перепрессованы и уже поставлены на свои места. Антоха, с Антохой все выходит очень быстро. Очень хорошо, пацаны. Рекомендую Антоху. Покупайте Антоху, Сейчас и у вас осталось поставить тачка только. будет просто пися, блядь. Да, Вдвоем все-таки удобнее работать. да, без вдвоем удобнее намного работать. Одному Осталось очень только трудно. бензобак Прикрутить. прикрутить, да. Ну, Прикручиваем всё. бензобак и переходим на другую сторону. Такой же. С такой же фигней, да. Разобрали мы, точнее сняли два рычага. Как обычно, лайфхак для вас. Берем домкрат, еще один, ставим в упор под бензобак, откручиваем ремешок бензобака вот отсюда вот. А дальше откручиваем болт верхнего рычага. Вот. Потому что по-другому, без снятия подрамника, это сделать никак не получится. Всем привет, день второй. И у нас сегодня ревизия передних тормозов на Acura RDX. Значит, снял суппорт. Он у меня двухпоршневой. Почистил направляшки. Смазал вот такой вот смазочкой, АТЕшкой. Вот здесь вот. Проверил колодочки. Так, колодочки у нас чистенькие. Вот. И сейчас смазываем противоскрипные пластинки АТЕшкой. ЖДМ ТУАЗ. Мы выполняем абсолютно любую работу. В том числе мы даже и чиним велосипеды. И Саня Калуга. Заканчиваю ревизию тормозов передних. Вот. Уже все смазано. Колодочки антискрипные подкрашены. Тоже промазаны смазочкой. Сейчас буду ставить все обратно и будем переходить к Мазде. На Мазде мы сегодня будем менять рулевые наконечники. Итак, мы с Саней добрались до Мазды, сняли колесо и сейчас будем менять вот этот вот рулевой наконечник. Здесь, в принципе, несложно. Вынимаем шпильку, отбиваем наконечник и здесь его откручиваем. И здесь вот гаечка. Мы ее откручиваем и все на этом. Вот. С помощью вот этой гайки регулируется схождение.
Ну, собственно говоря, на этом все. Приступаем к работе. Простукиваем гайку вот таким вот образом. Конечно, при этом чуть-чуть коцается головка, но не сильно, поэтому ничего с ней обычно не бывает. Вот, в полном порядке. Есть вот эти вот. Наша служба опасна и трудна. Значит, мы с Саней съездили сейчас в железяку, купили разных ключей с трещотками, Да, которые вот, у даже нас не гнущиеся было, на да. 17-19, и купили съемник для шаровых опор, потому что мы сейчас пытались это все дело отстучать, у нас не получилось. А теперь мы вот так вот это дело сейчас вставим. Вот. И должно все сняться. Забили съемник вот таким вот образом под шаровую. Сейчас с помощью шестигранничка будем поднимать коромысло, и у нас должна выпрессоваться шаровая. Значит, шаровая у нас уже отстрельнула. Осталось наконечник отсюда раскрутить, и все. Сейчас ослабим контрагайку и его вывернем. Так, рулевые наконечники взяты фирмы САТ. Вот он, партномер одного из. Обязательно не забудьте набить резинки смазкой, потому что то, что они туда кладут, это фигня полная. Так как обычно снимаем финалочку о проделанной работе. Значит, на Мазде что мы сделали? Поменяли на поперечных рычагах сайлентблоки, поменяли рулевые тяги. На RDX сделали, как это называется? Профилактику тормозов. На RDX сделали профилактику тормозов. Вот. Интегру мы не забросили. По интегре у нас куча планов. И проблем. И проблем, да. Продолжаем двигаться дальше. Подписывайся на наш канал, ставь лайки. Расскажи друзьям. Не забудь нажать на колокольчик. Подзынькать. Вот. Ну а мы пока заедем на моечку, на самообслуживание. Помоем редис. Ну, собственно говоря, увидимся. Пока.